хорошие вообще. Вот этот суперский снеговик. У нас такая погода, мы вчера дождь, снег, снег, дождь, ветер, дождь, ливень, град, нахуй. Сегодня, забил таймер, короче, в 9 утра пост вышел, что типа, вот хуё, грязевики, ужас полнейший, слякоть, жопа. Спать ложусь, просыпаюсь, сугробы, нахуй. Я на машину свою смотрю, у меня на машине вот такой вот слой снега лежит. Чё с погодой, блядь, я вообще не понимаю. Причем сейчас этот снег уже... А, нет, еще не растаял. Сейчас у нас -1 градус.